это заключение судебно медицинской экспертизы, где на фотографии мое лицо и меня, лично меня, на то время замначальника РВД, а сейчас он один, вернее, не один, а начальник РВД весна, лично в кабинете он меня бил и выбивал с меня признательские показания. Вот. После этого я снял побои, скажем так, да, то есть я написал во все службы, внутренняя безопасность, там, МВД, прокуратуру. Э, все свелось на прокуратуру в итоге, которая мне просто написала одну маленькую отписку, что э, мои показания и, показатели, и показания милиционеров расходятся, поэтому уголовное дело открываться даже и не будет. Ну, то есть, и по, и, и, и по факту как бы дело закрыли, даже его не открыв. Тогда милиция поверила милиционер. Сейчас в комиссиях большая часть из, из аттестационной комиссии это милиционеры, бывшие. Сейчас, сейчас они полицейские. Естественно, они будут, скажем так, верить и дальше своим же сотрудникам. Какие у нас претензии к ко всему процессу, скажем, замечания? Замечание номер один. Я считаю, что это был неприродный процесс выбивания декларации. Природным должен был быть такой процесс вы выбраны, ребята, в аттестационной комиссии, вот вам все материалы, анализируйте, если найдете кого-то, делайте свои выводы. Почти неделю заняло у нас это весь громадский контроль, зов и многие волонтеры, то есть порядка, наверное, 30 человек в общей сложности, почти неделю убили на то, чтобы анализировать вот эти вот декларации, то есть, по сути, выполнять то, что должна выполнять внутренняя безопасность МВД. Ну окей, мы это сделали, но... Представьте себе, теперь пойдем дальше. Да, следующий этап аттестации это 500 человек. Сейчас 62. Сколько нужно времени на то, чтобы проанализировать этих 500? Более того, по ним вообще как бы, информация, я так понимаю, будет меньше. То, что мы нашли в декларациях, ну, местами поражает. Многие из этих людей ну, очень скромно живут судя по всему большие вопросы к господине манзе который зам пешки он э, один из самых топовых милици... полицейских и при этом э, он спокойно в 2014 году покупает в центре города Днепропетровска квартиру э, на э, стоимость где-то 100 тысяч долларов то же самое он покупает себе машинку очередную за 300 тысяч гривен, ориентировочная цена ее. Я не сильно понимаю, как топовый полицейский покупает машину, которая потребляет 19 литров бензина. То есть, грубо говоря, он почти все зарплату тратит на заправку своего автомобиля. Все топы полицейские, они зарабатывают около 120 тысяч гривен на семью в год. При этом тратят они значительно больше. То есть и возникают большие вопросы. Исключение из них из этого списка являются криворожские начальники отдел отделов. Там они у, у всех у них есть сильные жены бизнесменши, которые зарабатывают по 300 тысяч на торговле табаком и алкоголем. У нас есть замечания по поводу состава, состава комиссии. Из тех 26 или там 27 человек, которые вывешены на сайте, мы провели детальный анализ, почти каждого просмотрели. Учитывая то, что мы являемся ну, не последними людьми в общественной жизни города, и мы, в принципе, более-менее ориентируемся, знаем людей, то из всех вот из них мы смогли насчитать только семерых, кого мы, вот мы как-то вот, я в том числе, да, кого мы как-то, на кого мы можем рассчитывать, передавать информацию. Далее, в, среди, в составе комиссии очень много сотрудников, собственно, полиции. Я считаю, это ненормально. Даже если это патрульная полиция, ну не очень я согласен с таким ну и мы все не очень согласны с таким подбором персонала в сами комиссии если брать по общественникам то у многих из них мы нашли аффилиации с органами МВД опять же это то ли союзы ветеранов то ли люди, которые соучредители общественных организаций, вместе с ними являются одновременно учредителями вот в таких подобных МВДшных организациях, то есть тоже вызывает сомнение. Переаттестация в том формате, который сейчас, на мой взгляд, просто закончится банальным увольнением 15-20, может быть 30% личного состава сотрудников бывшей милиции, ныне полиции Днепропетровской области. При этом никакой Альтернативы в виде того, что о, и понимание того, что вся структура МВД и вообще правоохранительных органов ⁇ это единственный за, замкнутый круг, который состоит из судов, прокуратуры, СБУ и, соответственно, полиции. То есть если нужно было проводить реформу, ее нужно было проводить одним махом. То есть нужно было сразу же реформировать и суды, а не через два года. Нужно было сразу же реформировать прокуратуру и милицию, полицию, соответственно. По большому счету нужно было уволить всех, весь топ-менеджмент уволить. Ну, давайте говорить откровенно, потому что там хороший, плохой, но у всех рыльцев пушку надо было уволить всех. Кому работать? Мы уже два года говорим о кадровом голоде в полиции. То есть на 2016 год 570 сотрудников недостача. Ты заходишь в ним в кабинеты, ну, кто, кто будет работать а, за а, заработную плату в размере половиной 3 тысяч гривен, даже тысяч гривен? Той опыту, который мы видим в других областях. Идет просто банальное увольнение и все. На этом большая жирная точка.